Всем привет! Значит, Ford Transit Connect 1.8. Приехала машина, стук двигателя. Сняли головку, вот она. Сняли головку. Посмотрели, как бы. Вроде все хорошо, красиво. Но вот этот цилиндр второй был какой-то мокрый. Ну, мы решили из-за него покрутить. Вот, смотрите. Поршень туда-сюда крутится, а эти мертво стоят. Походу провернула вкладыш. Сейчас будем снимать поддон. Будем снимать поддон. Снимать, вытягивать в поршнях. 300 тысяч пробега на спидометре. Как-то так.